На семейном собрании мама сказала. Ей не место за этим столом. Ее голос рассек смех, словно осколки стекла. Вилки с грохотом упали на тарелки. Разговоры замерли на полуслове. И все взгляды за длинным столом из красного дерева обернулись ко мне. Горло жгло, но я отказалась дать им удовлетворение увидеть, как я вздрогну. Моя мать, Линда, усмехнулась, будто только что нанесла идеальный удар. Моя сестра Хейли спрятала ухмылку за бокалом шампанского, а отец, как всегда, неловко поёрзал, но ничего не сказал. Я вцепилась в край стула так крепко, что костяшки пальцев побелели. «Тогда, может, мне и правда не стоит здесь быть», — произнесла я ровно, заставив свой голос не дрогнуть. Я медленно отодвинула стул, и скрежет прозвучал в тишине громче грома. Никто меня не остановил. Ни один человек не сказал ни слова. Молчание оказалось обиднее любого оскорбления. Я вышла. Каждый шаг будто весил по 50 килограммов, но я держала голову высоко. За моей спиной столовая снова взорвалась смехом, перешептываниями и звоном бокалов, словно моего существования можно было стереть за несколько секунд. Но они не заметили одного человека, который не смеялся. Мой дед, Генри Донован, его пронзительно-голубые глаза провожали меня, пока я исчезала в коридоре. Он был самым старшим за этим столом, но держался, как человек, все еще владеющий любой комнатой, в которую входил. Через 5 минут я услышала шарканье его трости позади себя, на каменной дорожке во дворе. Эмили, его голос был низким, но уверенным. «Не дай им увидеть твои слезы». Я обернулась, прикусив губу, но слезы все равно предательски потекли. «Дедушка», она унизила меня перед всеми. Моя собственная мать. Он подошел ближе, положил руку мне на плечо. Его хватка оказалась неожиданно крепкой. «Думаешь, я не понимаю, что она делает? Думаешь, я не замечал, как она с твоей сестрой пытались вытеснить тебя?» Я замерла. «Ты заметил?» Его челюсть напряглась. «Я замечаю все. И сегодня они совершили ошибку, после которой возврата уже не будет». В его глазах блеснуло что-то темное, опасное. «А теперь вытри лицо. Дальше я сам разберусь». Не успела я ответить, как он развернулся и один вошел обратно в столовую. Дверь закрылась за ним с глухим ударом, оставив меня дрожать на крыльце. Следующий звук, который я услышала, был не смех. Это была тишина. Густая, удушающая, ошеломленная тишина. Когда я осмелилась заглянуть в окно, каждое лицо за столом побледнело, глаза расширились. Мой дед, Генри, стоял во главе стола и произносил слова, которых я не могла расслышать. Но что бы он ни сказал, это изменило все. Тишина в той столовой давила так, будто сжимала грудь, не давая дышать. И даже находясь снаружи, я ощущала ее через стены тяжесть правды, упавшей, словно камень в спокойное озеро, разгоняя волны по самодовольным лицам, которые еще мгновение назад смеялись надо мной. Мой дед, Генри, стоял во главе стола, опираясь тростью в пол. Его голос был ровным, но резким, как сталь, разрезав тишину. «Стыдитесь все вы», — начал он, обводя взглядом каждого за столом, приковывая к месту, и никто не осмелился пошевелиться. Улыбка моей матери дрогнула. Бокал шампанского в руке моей сестры заметно задрожал, а отец неловко поёрзал на стуле, разрываясь между верностью, которой он никогда не давал мне, и силой слов собственного отца. «Вы хоть понимаете, что только что сделали?» Его голос резал воздух. «Вы унизили мою внучку перед всей семьей. И ради чего? Чтобы потешить свое тщеславие? Чтобы притвориться, будто она хуже вас?» Его трость с грохотом ударила о деревянный пол, и звук прокатился эхом по комнате, заставив вздрогнуть даже самых младших кузенов. «Позвольте мне напомнить вам кое-что, о чем вы, похоже, не знаете. Или, может быть, предпочли забыть. Эмили единственная в этой семье, кто был рядом со мной, когда я лежал в больнице в прошлом году. Она сидела со мной ночами, когда сердце отказывалось биться ровно. Когда дыхание становилось прерывистым.
когда я думал, что закрою глаза в последний раз. Не Линда. Не Хейли. Никто из вас, кто называет себя семьей. Это Эмили осталась. Его голос слегка дрогнул, но от этого гнев только разгорался сильнее. Рука, дрожащая от напряжения, указывала прямо на мою мать. «Ты считаешь, что имеешь право сказать, будто ей не место за этим столом? Так вот, запомните, без нее этого стола вообще бы не существовало. Потому что только она оказалась рядом тогда, когда это действительно имело значение». Я смотрела из окна, чувствуя, как сжимается грудь. Слезы текли свободно, пока его слова падали, словно удары молота, разбивая в щепки ложную гордость и отравленный смех, наполнявшие комнату всего несколько минут назад. Моя мать попыталась заговорить, заикаясь. «Папа, ты не понимаешь». Но он резко оборвал ее, снова ударив тростью о пол. Его глаза сверкнули огнем. «Я понимаю куда больше, чем ты думаешь. Я видел твою жестокость, Линда. То, как ты с Хейли шепчешься за ее спиной. То, как ты при каждом удобном случае заставляла ее чувствовать себя ничтожной. И я слишком долго молчал. Дольше, чем следовало. Но сегодня я молчать не буду. Вы сделали ее чужой в собственной семье. И этого я вам не прощу». Комната застыла, никто не осмеливался встретиться с его глазами. А потом его следующие слова прозвучали, как раскат грома. «Раз вы так уверены, что Эмили здесь не место, я скажу вам, где ее место. Она принадлежит мне. Она моя наследница. Все, чего я добился, каждое состояние этой семьи, каждая доля в бизнесе, каждая собственность, все это достанется ей. Не вам. Не Хейли. Ни никому из тех, кто сидит здесь и думал, что, издеваясь над ней, становится выше. Она та, кому я доверяю продолжить мое наследие». В комнате раздались пораженные вздохи. Бокал Хейли выскользнул из ее руки и с грохотом разбился о пол. Лицо моего отца побледнело, а губы матери приоткрылись в неверии, словно земля ушла из-под ног. Кузены переглянулись в панике, понимая, что баланс сил изменился в одно мгновение. Те самые люди, которые смеялись, когда я уходила из-за стола, теперь сидели бледные и дрожащие, лишенные своей надменности. «Если ей не место за этим столом, значит, и вам всем здесь не место», — продолжил дед, его голос был низким, но опасным, каждое слово звучало как приговор. «Эмили сама решит, кто останется частью этой семьи, а кто нет. Потому что сегодня я увидел ваши настоящие лица. И всем вам должно быть стыдно». Он резко развернулся, трость гулко отбивала шаги по полу, и звук его шагов казался громче той тишины, что осталось позади. Когда дверь снова открылась и он вышел на крыльцо один, его лицо оставалось суровым, но взгляд смягчился, когда он посмотрел на меня. «Все сделано», — сказал он просто, легко коснувшись моего плеча в редком проявлении нежности. «Пусть теперь сидят в своем собственном стыде». Я сглотнула, не находя слов. Сердце билось так сильно, что, казалось, готово вырваться из груди. Внутри, за стенами дома, семья, которая еще недавно смеялась надо мной, теперь сидела в оцепенелом молчании. Их лица лишились самодовольства, гордыня была разбита, и каждый понял, что недооценил меня. А еще больше недооценил человека, который только что отдал все в мои руки. Впервые в жизни я больше не была той девочкой, о которой шептались за спиной, чужой, тихо сидящей в углу стола. Теперь я была той, кого они боялись, перед кем им предстояло держать ответ. И то удовлетворение, которое захлестнуло меня, когда я уловила приглушенный ропот паники за закрытой дверью, было не похоже ни на что, что я когда-либо чувствовала. В тот момент, когда слова моего деда окончательно дошли до них, атмосфера в столовой треснула, превращаясь в хаос, укутанный тишиной. Такой тишиной, где мысли каждого кричали громче, чем решались их голоса. Сквозь окно я видела, как лицо Хейли налилось яростью, и ее пальцы так сжали салфетку, что та разорвалась на куски. Моя мать застыла, будто ее только что ударили. Отец смотрел пустым взглядом на стол, словно рисунок древесины мог поглотить его целиком.
А кузены переглядывались, нервно оценивая, на чью сторону им теперь лучше встать. Дед объявил меня наследницей ту, которую все считали чужой, девчонку, над которой они издевались, пренебрегали и унижали при каждой возможности. Теперь почва под их идеальной иерархией рассыпалась, и я знала, их улыбки превратятся в ножи в тот миг, когда они решат, что могут ими воспользоваться. Я отступила глубже в тень крыльца, когда в комнате наконец взорвался ропот. Голос Хейли прорезал его, пронзительный и ядовитый. Это нелепо. Она ничего не сделала. Она этого не заслуживает. Это я все время была рядом. Это я все заслужила. Моя мать, уязвленная в своем гордом самолюбии, добавила. «Папа, ты не можешь просто отдать ей все из жалости. Она слабая. Она безответственная». Но дедовская трость снова с грохотом ударила о пол, и даже снаружи я услышала, как все разом стихли. «Никогда больше не смейте говорить о ней так». Прогремел он, и сила его голоса заставила люстру над столом дрогнуть. «Вы рассуждаете о том, что она заслуживает. Она заслуживает всего. Потому что проявила верность тогда, когда никто из вас этого не сделал. Она стояла рядом со мной, когда мне нечего было ей предложить, кроме угасающего дыхания, а вы были слишком заняты шампанским и вечеринками». Хейли с силой оттолкнула свой стул, ножка с пронзительным скрежетом задела пол. Ее глаза метались в отчаянии. «Это несправедливо. Она крадет то, что принадлежит мне». И впервые в жизни я увидела на ее лице не надменность, а страх. Страх, что все, на чем держалась ее пустая гордость, рушилось в считанные секунды. Отец наконец заговорил, его голос был низким, но полным горечи. Эмили не знает даже азов ответственности. Она все погубит. Взгляд деда стал жестким, когда он посмотрел на него. Возможно, она и споткнется. Но она не разрушит эту семью так, как разрушило ее твое молчание. Ты должен был ее защищать. А ты подвел. Вы все подвели. В его голосе звучал такой стыд, что он резал сильнее любого ножа. У меня снова навернулись слезы, но теперь не от боли, а от чувства оправданности, которого я никогда не надеялась испытать. В комнате началось смятение, споры, шепот, дрожащий звон столовых приборов. Но под всем этим лежала неоспоримая правда, сила перешла в мои руки, и они это знали. И именно тогда начались мольбы. Моя тетя наклонилась вперед, и ее голос звучал сладко, но в нем слышалось отчаяние. Эмили еще слишком молода, Генри. Она не понимает, какой жестоким может быть мир. Может, мы сможем ее направить. Может, Хейли поможет ей. Они могут разделить ответственность. Но дед оборвал ее холодно. Ты имеешь в виду украсть у нее то, что уже украли у нее вы ее достоинство? Нет. Теперь эта семья будет отвечать перед Эмили. Паника, которая последовала, была почти осязаемой. Жадный блеск в их глазах сменился отчаянием. Они были похожи на людей, оказавшихся в горящем доме, понимая, что единственная дверь к спасению в моих руках. Моя мать наконец поднялась, пытаясь вернуть себе хоть видимость контроля, пригладила платье, выпрямилась и заставила голос звучать спокойно. «Хорошо», — сказала она натянуто. «Если это решение, значит, нам придется его принять». Но Эмили стоит напомнить о том, что мы сделали для нее крыши над головой, годы, что мы ее растили. Ее слова были ножом, замаскированным под мед. И мне почти стало смешно от этой лицемерной наглости. Дед оперся на трость, его голос звучал ровно, но безжалостно. То, что вы ей дали, не было любовью. Это была обязанность, искаженная в жестокость. И я не позволю использовать ее против нее сейчас. Лицо матери побледнело, краска спала, а Хейли разрыдалась. Театральный плач, который когда-то обманывал всех в комнате, теперь только наполнял ее неловкостью. Сквозь стекло я видела, как кузены шептались между собой. Некоторые уже косились к двери, будто искали путь бегства из бури, которая разорвала семью. А я?
Я стояла на крыльце, словно окаменев, дыхание сбивалось, сердце грохотало в груди, как барабан. Впервые я осознала, я больше не бессильна. Те, кто годами обращался со мной как с тенью, теперь были вынуждены смотреть, как свет падает прямо на меня. И все же в этот миг искаженного триумфа я поняла нечто большее. Речь шла не только о наследстве, собственности или богатстве. Речь шла о личности, о праве принадлежать, о достоинстве, обо всем, что они пытались у меня отнять. И теперь, с заявлением деда, еще звучавшим в воздухе, у них не оставалось выбора, им пришлось меня увидеть, испугаться и приготовиться к будущему, где та девочка, которую загоняли на край стола, окажется единственной, чье место действительно имеет значение. Мои руки дрожали, когда я стояла на крыльце, ночной воздух холодил кожу. Но внутри во мне что-то изменилось. То, что годами было погребено под тяжестью семейной жестокости, наконец пробивалось наружу. И когда я услышала натянутый голос матери и прерывистые рыдания Хейли, доносящиеся сквозь дверь, я поняла, прятаться больше нельзя. Я медленно толкнула дверь, и ее скрип заглушил комнату быстрее любого крика. Все головы разом повернулись ко мне не к невидимой дочери, которую можно было отвергнуть, а к фигуре, которую уже невозможно было игнорировать. Губы моей матери приоткрылись, на лице смешались страх и злость. Но слов не последовало. Щеки Хейли, исполосованные слезами, горели, пока она смотрела на меня, словно я злодей, похитивший ее корону. Отец неловко заерзал на стуле, избегая моего взгляда, а кузены смотрели во все глаза, будто стали свидетелями того, что казалось невозможным. Дед не обернулся ко мне. В этом и не было нужды. Его присутствие за моей спиной было достаточно весомым, его слова все еще висели в воздухе, гремели эхом, словно гром, и я чувствовала, как они придают мне силы, толкают вперед. Я шла медленно, каждый шаг отдавался в тишине. И когда подошла к столу, я не села на пустой стул, который покинула раньше. Я встала прямо у изголовья, рядом с дедом, и заговорила спокойным, но режущим голосом. «Вы хотели, чтобы меня не было?» Я обвела их взглядом. И долгие годы вам удавалось заставлять меня чувствовать себя чужой, ненужной, будто мое молчание было доказательством того, что по мне можно топтаться. Но посмотрите на себя сейчас. Посмотрите на свои лица, когда понимаете, что власть, которую вы считали своей, принадлежит мне. Моя мать сжала кулаки так сильно, что ногти впились в ладони, и прошипела. «Ты всего лишь ребенок по сравнению с нами. Ты не знаешь, как устроена эта семья». Но ее голос дрогнул под тяжестью страха, и я чуть подалась вперед, встретив ее взгляд силой, о существовании которой сама не подозревала. «Нет, мама», — сказала я твердо. «Я прекрасно знаю, как устроена эта семья. Она питается унижением. Она живет за счет того, что ломает тех, кто не играет по вашим правилам. И вы приняли мое молчание за слабость. Но этому конец сегодня». Хейли с грохотом ударила ладонью по столу, ее слезы превратились в ярость. «Ты не можешь так поступить. Все должно было быть моим. Ты всегда была ничем», — закричала она. На миг мне почти стало ее жалко. Но потом я вспомнила каждую усмешку, каждый жестокий смешок, каждое шепотом сказанное слово, призванное раздавить меня. Жалость растаяла, уступив место стальной решимости. «Может, для тебя я и была ничем», — мой голос прозвучал остро, как нож. «Но только потому, что тебе нужно было, чтобы я оставалась ничем, чтобы ты могла чувствовать себя всем. Но эта иллюзия закончилась, Хейли. Больше ты не имеешь права определять, кто я». В комнате повисла напряженная тишина. Кузены ёрзали, переглядывались, явно не находя себе места. Тетя с дядей уставились в тарелки, будто правда была слишком обжигающей, чтобы встретиться с ней лицом к лицу. Челюсть отца напряглась, он хотел что-то сказать, но слов не находилось. И тогда дед стукнул тростью один раз, его голос прозвучал глухо, но неумолимо. «Вы все слышали. Споров больше не будет». И с этими словами воздух изменился навсегда.
Семья, которая когда-то смеялась надо мной, теперь сидела в тишине, раздавленная тяжестью того, что утратила, а я стояла выше и сильнее, чем когда-либо прежде. Больше не та девочка, которой говорили, что ей нет места за этим столом, а женщина, ставшая самим столом-основанием, перед которым им придется склониться, если они захотят сохранить свое место в будущем.